Друзья, всем привет! Вы на канале Усадьба Белая Лошадь. Сегодня у нас ветреная погода, но нам это не мешает творить, так сказать. Сегодня мы будем делать дровницу для нашей печки, то есть такое приспособление, куда будут складываться дрова перед печкой. Потому что сейчас на данный момент из-за того, что все время времени не хватает, я просто положил туда деревянный ящик, он уже весь разломался, раздолбался, и в этот ящик мы складывали дрова. Вот, нужно сделать что-то более эстетичное, что-то более приятное, на что можно смотреть. Вот. И что будет, не будет портить настроение, так сказать. Так, нам понадобится жерди. Я взял жерди из черемухи. Вот. Но они как-то более прямые, и на участке у нас очень много черемухи. В лес я решил не ходить, подумал, что черемуха довольно-таки тоже крепкое дерево, и сделаем из нее. Более толстые пойдут на углы, более мелкие пойдут там на боковушки, так сказать. Вот. Далее нам понадобится приспособления кое-какие. Это шуруповерт, ножик, чтобы очистить черемуху, топорик, там что-то подрубить, пила. У меня только ручная ножовка, бензопилой уж пилить не буду. Сгрызанная собакой рулетка, там сверла, всякие саморезы, потом маркер, еще одна длинная рулетка, так тут валялась. Вот. Так что, может быть, по ходу дела что-то еще понадобится, но думаю, этого должно вполне хватить. Понадобится нам вот такой вот из 3 пеньков сооруженный столик, на котором мы будем работать. Стола у меня столярного рабочего на данный момент пока что нету, так что будем все делать на коленке. Так, для начала нам понадобится 4 дубинки, 4 палки, 4 заготовки, так сказать, по метру длиной. Высота стойки этой будет метр. Отмеряем первую метровую палку. И приступаем. Уже пилу потерял. Нашел. Так, и приступаем к отпиливанию метра первого. Так, первая палочка готова. Берем вторую заготовочку, отмеряем длину и приступаем тоже к отпиливанию. Так, далее нам понадобится еще 8 заготовок, 4 заготовки по 45 сантиметров, 4 заготовки по 50 сантиметров. Это будут наши скрепляющие элементы, так сказать. Основные заготовки готовы для того, чтобы собрать нам нашу коробку. Вот. Сейчас мы приступим к тому, что будем их очищать от коры. Они же должны быть хотя бы похожи на дерево, потому что с корой смотрится не очень. Так, начнем с самой длинной. Будем снимать с нее кору. Взял ножичек, выточил его немножко. Тут он... Кора не так просто снимается, видите еще. Где-то 2 минуты примерно ушло, я вроде чуть-чуть понял, как легче это делать. Все, надо главное полностью ее очистить от всей коры. Тут есть второй слой коры.
который надо тоже хорошенечко снять. А то перед обработкой потом все это лезть начнет. Будут потом, как эти веревочки такие, вылазить. Ну все, отлично. Первый экземпляр, первый готов. Очищены. Вот. Сейчас будем приступать к следующему. Заготовки у нас готовы. Теперь нужно делать, что я хочу сделать, это закруглить концы у этих 4 стоек. Вот. Начнем мы с первой. Так вот. Вот так вот закругляем мы их. Так, далее сделал я такие отметки. Нужно сделать небольшой выпил. И в этот выпил будет вставляться у нас вот так вот торцом палочка. Другая наша дубиночка. Вот сейчас мы начнем пилить. Так, в общем, везде мы сделали выпилы. Теперь наша задача просверлить дырки здесь по центру, чтобы саморезом не промахнуться. Чтобы трещина не пошла, мы в центре тоже делаем небольшое отверстие. Должна чуть сбоку центра, потому что что-то центр прям это здесь тоже делаем. Еще один саморезик мы берем. Находим дырочку эту со сверлом.
что, друзья, как вам сие творение? Мне кажется, симпатично получилось. В сравнении с тем, что у нас было и что стало, это очень две такие разные вещи. Вот. Ну, дрова для примера положил, чтобы и посмотреть было приятно, как это все дело будет выглядеть с дровами, стоять рядом с печкой. Ну, печку я вам пока не показываю, там показывать нечего, так. Там надо стену доделать еще, я там начал шлифовать и так далее. Пока ее туда не ставлю, там все занято. Вот. Но вот так вот вам ее покажу. Вот. Она чуть-чуть, она подсохнет, потому что древесина все равно еще сыроватая. Знаю, многие скажут, что с сырой древесиной не надо было работать, она потрескается, еще что-то. Ну, ничего страшного. Я, если честно, не переживаю. Это такое творение, которое за него у меня где-то 3 часа примерно я ее делал. Вот. Подсохнет, я ее залакирую. Эти штуки я, наверное, снимать не буду, пускай они останутся под лаком. На черемухе они хорошо держатся, не отрываются, там как от липы и так далее. Ну, может, чуть-чуть шкурочкой я где-то еще пройдусь, чтобы вот эти вот, эти заусенцы удалить. Вот. А вот эти вот, чтобы такие вот линии оставались, я оставлю. Закрою их лаком. Вот. Пропитка, лак и все. Так и останется. Но я думаю, я справился с задачей. Штучка получилась довольно-таки симпатичная.